Ну и переходим к другим, тоже не менее замечательным новостям и моим не менее любимым в последнее время товарищам Петрову и Баширову. Значит, Bellingcat и The Insider копались и узнали, ну, раскопали они и раньше уже много интересного, а сейчас они узнали еще больше интересного. Значит, Bellingcat и The Insider узнали о возможном аресте Петрова и Баширова в Нидерландах. Расследователи утверждают, что Александра Петрова и Руслана Баширова ранее арестовывали в Нидерландах, а затем депортировали в Россию. Речь идет об эпизоде, который имел место весной 2018 года. Тогда прокуратура Нидерландов задержала двух россиян на пути в лабораторию в швейцарском городе Шпиц, которая известна тем, что помогает расследовать химатаки в Сирии, а также отравление Скрипалей. При себе у задержанных были технические средства для взлома компьютерной сети. Причем, по данным следствия, эти же люди участвовали во взломе антидопингового агентства ВАДА, отмечается в расследовании. Расследователи допускают, что арестованными в том случае, о котором писала пресса, могли оказаться и другие россияне, а не Петров и Баширов. Однако, если арест и был, считают расследователи, последние действовали как минимум в одной группе со взломщиками, поскольку такое совпадение по времени и месту не могло быть случайным. Кроме того, в расследовании рассказывается о других поездках подозреваемых в отравлении Скрипалей в Европу. В частности, Петров ездил в Нидерланды в 2016 году, когда там проводился референдум об ассоциации с Украиной. Расследователи обращают внимание, что тогда на территории Голландии от лица украинских беженцев несколько россиян провели кампанию против ассоциации с Украиной. Также в расследовании рассказывается о поездке Петрова в июле 2016 года на автобусе в Казахстан. Но то, что там в Казахстане, в Северном Казахстане что-то назревает, это уже давно не секрет. Но самое интересное, номера загранпаспортов Петрова и Баширова близки не только между собой, но и с номерами других сотрудников ГРУ. В качестве примера приводится копия загранпаспорта Эдуарда Широкова, Шишмакова, которого Черногория обвиняет в попытке организации переворота. Если у Петрова с Башировым номера заканчиваются на 204 и 297, то у Широкова тот же номер паспорта, но с окончанием 323. То есть с разницей в 25 и 27 выданных паспортов соответственно, сказано в расследовании. То есть, ну, это просто, конечно, все это замечательно, да, то есть о том, что, значит, я слышал такую версию, как был предотвращен переворот в Черногории, просто в посольство Черногории начали приходить стриженные спортивного вида парни с номерами очень похожими, которые различались там только последними цифрами в паспорте, с одним и тем же местом работы какая-то воинская часть где-то под Нижним Новгородом, и примерно на 50-м таком туристе, который захотел поехать отдохнуть в Черногорию, черногорцы что-то заподозрили. Там до 30 дней без виз, но они, видимо, решили, что не ложатся в 30 дней и хотели получить визы. И вот они, значит, спаливаются, переворот в Черногории полностью, значит, предотвращен. Они палятся с расследованием ВАДА. Я не удивлюсь, если потом еще вылезет информация о том, что Петров и Баширов и были тем самым майором, которые непосредственно меняли пробирки с мочой, да? Они палятся со Скрипалями, они палятся при попытке вскрыть, значит, компьютерную сеть лаборатории в Шпице, палятся везде, и что в конце концов с ними делают? Им поручают очередное задание поехать в Солсбери и отравить двух перебежчиков, с которым они палятся и в этом случае. Ну, это, конечно, как мы и говорили, просто замечательный профессионализм, которому мы аплодируем и действительно от всего сердца его поддерживаем. Так держать, ребята, палитесь везде, где только можно, проваливайте все, что только можно.